Всем привет! С вами Регина, и вы на канале Вегмир. Друзья, мы открываем на нашем канале раздел, который будет посвящен травам и растениям. Расскажу о нем подробнее. Само слово «вегетарианство» берет свои корни от латинского слова «vegetarius», которое переводится как «растительный». Поэтому вегетарианское питание, которому посвящен наш канал, не ограничивается только кулинарными рецептами. Вегетарианство – это намного более широкое понятие, чем думает большинство людей. Особое внимание в нем отводится травам и растениям. В природе существует огромное количество трав и растений, с помощью которых можно вылечить все, подчеркиваю, все заболевания. Я сейчас имею в виду заболевания не травматического характера. Понятно, что сломанную кость травками не восстановить. Ее нужно вначале вправить. А вот ускорить срастание кости и восстановление костной ткани с помощью трав – это запросто. Современная медицина все дальше уходит в химические лекарства. Они могут лечить какие-то заболевания, однако всегда присутствует «но». Каждое лекарство имеет побочные эффекты, которые приносят больше вреда, чем пользу здоровью человека. А негативные побочные эффекты от лекарств растительного происхождения стремятся к нулю. И, как правило, все они сводятся только к каким-либо аллергическим реакциям и ограничениям по приему в период беременности. И что особо интересно, самые популярные и по-настоящему работающие лекарства делаются именно на основе растений. Приведу пример. Самый распространенный препарат для лечения и восстановления печени – Корсил. Изготавливают из расторопши. Месячный курс Корсила стоит в районе 1000 рублей. Длительность курса составляет, как правило, 3-5 месяцев. Сумма получается не маленькая. А вот если купить расторопшу в чистом виде в той же аптеке, то стоимость курса будет раз в 10 ниже. Причем лечебный эффект для печени от расторопши в натуральном виде будет куда выше. Расторопшу можно и самостоятельно собрать, это будет вообще бесплатно. И таких примеров можно привести огромное количество. Многие рассматривают травы как природное лекарство. К примеру, заболел живот, заваривают зверобой. Имеется сильный стресс, на фоне которого болит голова, заваривают ромашку с мятой и так далее. Да, в большой концентрации травы действительно лечат. Но если ввести в свой привычный рацион питания травяные настойки и чаи, то можно поддерживать тонус и здоровье организма на очень высоком уровне. В этом разделе мы будем рассказывать о свойствах трав и растений, а также о способах их применения. Вы даже не представляете, что растет у нас буквально под ногами. Правильно питаясь и используя травяные настои, вы сможете ограничить себя от подавляющего большинства заболеваний, что особенно актуально в наше время. И первым растением, о котором мы снимем видео, станет иван-чай. Пожалуй, это самое популярное растение в славянском травничестве, которое в свое время прославило Русь по всему миру. Этот русский чай занимал лидирующие позиции среди товаров, которые дореволюционная Россия экспортировала за рубеж. Иван-чай в то время был намного популярнее привычного сейчас чая кустового. Так что обязательно следите за этим разделом, узнаете для себя много полезного. Друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки видео и пишите комментарии. Также подписывайтесь на наш телеграм-канал, в котором мы уведомляем вас о новых видео, статьях, новостях и делимся прочей полезной информацией. Все ссылки смотрите в описании. До встречи и доброго вам здравия!